и не, не подозревали. Мы только позавчера от одного выстрела отделались легким испугом. Не постр... часть, часть трои не пострадала. Дом целый был. А это, думаем, уже стрелять не будут. Может, в одну воронку два раза не попадает снаряд. Не получилось. И полдвенадцатого такой шум, треск, зарево. Только я успела крикнуть, чтобы всем лечь на пол в межкомнатах. И только легли и прошила все, вот так вот стенки, и все прошила. Если бы стояли, уже бы не было. Вот это комната, да, сама? Да, да это что Сы... комната сына. Вот там на стене. Вот Место падения снаряда. Эксперты забрали уже остатки. Пролетело через сарай сюда. А снаряд как разорвался два раза разорвался на крыше и тут уже остальное все падение было и вот разнесло у нас уже вторую ночь не спит. вторую ночь два прямых попадания и 20 домов посечены осколками. Кровли, окна, фасады. На текущий момент демонтажные работы все аварийные, где прямое попадание, мы все демонтировали в данный момент. И сейчас проводим аварийно-восстановительные работы. Перекрываем кровли закрываем окна.